«Будь мягким, добрым, гибким», — сказал один святой. «Как лис бываю хитрым, как волк я часто злой. Я завожусь мгновенно, как скажут, с полтычка. Спускаю непременно я своего волчка. Я раздражаюсь часто, завидую порой. От злобы и коварства бываю сам не свой. Во мне такие гидры, боюсь себя я сам. Шакалы, крысы, тигры, сплошной зверинец прям. Как заяц я трусливый, ядовит, как змей. Как котик я игривый и точно всех наглей. Легко я избавляюсь от шкуры, как питон. Расту над ним, меняюсь, цветной хамелеон. Животик свой поглажу, объемся, как хомяк. Могу я хрюкнуть даже, как настоящий хряк. Пью кровь, имею хобот. О, это прям мой дар. Мне дай лишь только повод, назойливый комар. Как муха я летаю, и в нечистотах весь. Пчелы не замечаю, хотя и жало есть. Акулы и мурены, есть ядовитый еж. Всех гадов, несомненно, во мне всегда найдешь. Еще есть потемнее в моей душе места. Хитрее и страшнее живут там существа. Химеры и драконы, вампир во мне сидит. Ужасная горгона из глаз моих глядит. В свой адрес комплименты охотно я ловлю и гадкими страстями зверей своих кормлю. Я жру людей на ужин, не ем мясного сам. Мне зоопарк не нужен, кого не видел там –